Шаг к сближению Украины и НАТО. Верховная Рада приняла за основу законопроект, который реформирует службу безопасности Украины. В частности, СБУ лишат полномочий в сфере экономики и борьбы с коррупцией, существенно сократят численность сотрудников и демилитаризируют. Більше не будуть приходити різні правоохоронні органи, в тому числі СБУ, щоб здійснювати тиск на бізнес. Практически на каждый бизнес, который оперирует на Украину. Как только заходит там инвестор или внутренний, или внешний, моментально начинается вот наезд. СБУ просто грубо вмешивается в бизнес по всей Украине. Факт остается фактом, что полиция вместе с СБУ это делает. Вернулись схемы на таможню, которые даже при Януковиче таких не было. И это происходит на наших глазах. Комітету Національної ради реформи Михайла Саакашвілі. Давайте почуємо і обговоримо. Мы вместе с Генеральной прокуратурой, наша Нацрада реформ, мы создали вот этот формат, где представители бизнеса впервые вообще за историю Генеральной прокуратуры напрямую общаются по конкретной ситуации отношений правоохранительных органов к бизнесу. Сегодня была вторая общая встреча, хотя есть постоянно рабочие встречи, какие-то вопросы решаются, но в целом проблема остается, потому что, с одной стороны, есть воля генерального прокурора все эти вопросы решать, и это хорошо, и Генеральная прокуратура начала работать, но с другой стороны, факт остается фактом, что СБУ просто грубо вмешивается в бизнес по всей Украине. Факт остается фактом, что полиция вместе с СБУ это делает. Вернулись схемы на таможню, которые даже при Януковиче таких не было, и это происходит на наших глазах. Поэтому, конечно, бизнес обеспокоен, они открыто об этом говорят генпрокурору, хорошо, что их выслушивают, и хорошо, что какие-то вопросы решаются. Поэтому я думаю, что сейчас нам очень важно понимать, что в Украине 1,5 миллиона налоговых криминальных проваджений. Это означает, что практически на каждый бизнес есть инструмент давления, а так экономика не может развиваться. Без освобождения, без того, чтобы их отстать, без того, чтобы прекратить эти вымогательства, рейдерство невозможно. Сегодня генеральный прокурор правильно сказал, рейдерство только возможно с помощью правоохранительных органов. То есть, если оно происходит. Значит, наши славные СБУшники, полицейские и все остальные в этом участвуют. Вот поэтому была очень это был жесткий разговор, но очень конструктивный, деловой. Мне понравился. Мы же не просто там из пустого порожня. Здесь серьезные люди приходят, они составляют костяк украинской экономики. Это не какие-то олигархи, но это тот бизнес, который как раз держит украинскую экономику в целом. То надо было их выслушать. И сейчас они еще остались, хорошо, с заместителем генерального прокурора решать конкретные вопросы. Конкретные, чтобы не допустить злоупотребления. А злоупотребление происходит каждый день. Вот и все. Ви говорите, що це представники економіки, так, України, тобто це не олігархи, бізнесмени. Про кого все ж таки йдеться? І про які кейси конкретні, можливо, ви домовились? Ну, тут, понимаете, практически на каждый бизнес, который оперирует на Украину, как только заходит там какой-то там инвестор или внутренний, или внешний, моментально начинается вот наезд. Вот недавно, вот у меня был конкретный случай, пришли ко мне инвесторы, которые купили Одесского Черноморца стадион, а прежний владелец сначала через банкротство потерял этот стадион, потому что довел его до банкротства. А потом, когда увидел, что кто-то другой купил, взял и через правоохранительные органы, через полицию, через СБУ, через суды остановил покупку. То есть инвестор зашел, деньги вложил. Я сразу связался с генпрокурором. Встретились с ним и не только отстали от него, но сейчас возбуждают дела на тех, кто это сделал. Это хороший случай. Но это случай, когда кто-то пришел ко мне, я пришел, могу позвонить прямо Венедиктове. Но мы должны создать систему, когда вообще никому в голову не придет, просто вот так нагло заниматься рэкетом с помощью полиции СБУ. А у нас как получается? У нас открывается какой-то бизнес, потом СБУшник приходит, я майор такой-то, я куратор вашего бизнеса по вашему району, кстати, нам бензин не заливают, зарплата маленькая, вы можете подкинуть каждый месяц нам дополнительную денежку. Если ты не понял намек, через месяц возбуждают дело по финансированию терроризма. Это и вместе с полицией. Это история по всей Украине. То есть система рэкета существует. Мы должны государственного, правоохранительного. Она не поменялась за последние годы. Наоборот, в последнем месяце ухудшилась. А мы должны создать сейчас систему противодействия через закон, через этот офис генпрокурора, вообще через верховенство закона и через объединение усилий всех этих бизнес-ассоциаций, потому что это отражается на рабочие места. И так в Украине кризис. А учитывая, что таможни вернулись, схемы налоговые, накладные блокируют массово, учитывая, что СБУ, полиция по-прежнему этим занимается, мы реально еще больше добиваем украинскую экономику.
Чтобы этого не было, надо использовать все законные методы, поэтому мы используем то, что мы можем. Офис реформ, вот эта ситуация. Вот и все, то, что сегодня обсуждалось.